Віктор Янукович завітав до Запорізької області. Робочу поїздку розпочав із Вільнянського району на одному з потужних підприємств, відкритому акціонерному товаристві Ритм на лідера партії регіонів. Чекав не тільки трудовий колектив, а й пересічні городяни. За словами людей іншого президента країни, крім Януковича, не уявляють. Мы желаем победы Виктору Федоровичу Януковичу и мы приложим все усилия, чтобы он победил. Другого человека нет и быть не может. Такая профессиональная команда вместе с Виктором Федоровичем выведут нашу Украину с этого багна экономического, выведут э, из кризиса. Украина будет процветающей и самое главное, что мы будем жить в мире и дружбе с Россией, с нашим главным партнером, с нашими родственниками, родными и близкими. Да, верим. Мы, мы на выборах, сколько выборов, постоянно за него голосуем. Бы не Какая стабильность была у нас? А сейчас, конечно, как на разорванных улицах. Я всегда голосую только за Виктора Федоровича. Во-первых, он наш, восточный, во-вторых, он хозяин. Вот это главное, и я верю, что он сделает нашу страну такой, как она была еще сильнее. Чтобы наша Украина была, э, соединилась с Россией, и мы жили вместе Россия, Белоруссия и Украина. Вот так вот. А не с Америкой, которая нам диктует свои законы. Виктор Федорович самый надежный, умный, самостоятельный, крепкий, сильный и духом, и телом, и сердцем. Мы уверены, что только он сможет сделать так, что наши украинцы будут жить красиво, вольно, будут все иметь рабочие места, пенсионеры будут защищены. Только при нем, когда его правительство и он, значит, было повышение пенсии. В стране какая-то была стабильность, а сейчас страшно. Мы все поддерживаем Виктора Янковича. За словами Віктора Януковича разом із своєю командою розробив план розвитку економіки на найближче 10 років, аби вивести країну із кризи. За умови перемоги на виборах Віктор Янукович обіцяє зростання ВВП до кінця 2010 року. Також одним із першочергових завдань лідер партії регіонів вважає створення антикорупційного центру, адже нерідко кошти держбюджету використовуються посадовцями не за призначенням або взагалі розкрадаються. Прежде всего, нужно открыть э, украинский антикоррупционный центр, который бы сейчас взял под контроль выполнение антикоррупционного законодательства в Украине. Это первое. Второе. Нам в обязательном порядке нужно провести реформу судебной системы, для того чтобы судебная система отвечала адекватно на те на, на, нарушения законов и коррупцию, которые сейчас есть в стране. Кроме того, Виктор Янукович привез до Запорізької области 1 миллион противоэпидемических масок. Засоби захисту роздаватимуть безплатно працівники Червоного Христа як в обласному центрі, так і у сільській місцевості. У першу чергу пов'язки отримують незахищені верстви населення. У нас населення Запорізької області мільйон 800, А ми отримали сьогодні мільйон масок. До цього ми отримали ще около 50 тисяч масок. Тобто. масками будут обеспечены все нуждающиеся. Прежде всего это женщины, дети, беременные женщины, все уязвимые категории населения, которые контактируют с населением, работают в местах сосредоточения населения. Слава Богу, что паника пошла на спад, но вероятность повторения второй волны и третьей еще впереди. И, естественно, грипп будет. Поэтому, благодаря тому, что мы сегодня ввели масочный режим, и эпидемия может не распространиться и локализоваться на данном этапе. Мы э, распределили их по всем регионам Украины. И там, где я бываю, я пользуюсь этим случаем. И мы решили, чтобы этим вопросом занимался Красный Крест, как организация, которая всегда занималась гуманитарной помощью населения. Аби побажати перемоги на президентських виборах на зустрічі з Віктором Януковичем прийшли і представники духовенства. Я зустрічаю його як православного чоловіка, который много робить для святого православия. йому Боже благословение, помолиться за його здоров'я, как за звичного православного чоловіка. Образ князя Владимир Покровителя города Вольнянська, нашого округа я йому вручу. с напутственным, однозначно с напутственным благословительным словом. Я прихожанка Свято-Владимирского храма. И знаю, что Виктор Федорович был очень близок к Зосимой, старцем нашим на Украине. Сейчас у меня книга другого старца, Самуила э, Сумского. И я бы хотела при вашей помощи подарить ему лично в руки эту книгу. Она у меня сейчас с собой. Если есть возможность такая, мне да. очень хочется. Потому что я с пятницы уже не сплю. Хочу подарить ему. містом зустрічі з краянами ставоріхів. На Покровській площі відбувся мітинг. За словами Віктора Януковича, вісім місяців партія регіонів домагалася від уряду підняти рівень мінімальної зарплатні та пенсій. Адже цього вимагає закон України щодо соціальних гарантій. На думку лідера партії регіонів, ухваливши нещодавно закон щодо зміни в бюджеті на 2009 рік, народні депутати вказали джерело фінансування. Тим робити відповідні перерахування у Кабміні не поспішають. Відтак регіонали прагнутимуть відставки уряду. Вже подано та зареєстровано відповідну постанову. Я думаю, що вже сьогодні в парламенті парламенте процес переговорний між фракціями о підняття відповідальності Кабінету міністрів за невиконання закону України. І этот вопрос, скорее всего, на этой неделе будет поднят уже в парламенте. Во всяком случае, постановление такое о недоверии правительству в связи с невыполнением закона о повышении заработных плат и пенсий мы зарегистрировали еще вчера. Если парламент принял закон, если парламент принял решение, откуда эти деньги взять, с каких источников, и дали инструмент, пожалуйста, выполняй закон. А она не хочет его выполнять. Это правительство нужно гнать в шею. Разработана специальная программа, что до захоста от инфляции, зарплата пенсии населения, зазначил Виктор Янукович на встрече с жителями Пулих. Відтак, за умови перемоги на виборах обіцяє розмір мінімальної пенсії на 20% вище, ніж прожитковий мінімум. Нині ж тільки за 2009 рік рівень прибутків населення зменшився на 45%. Тільки за два останні роки доходи населення в Україні тільки за счет обесцювання гривні упали на 45%. Смотрите. В 2007 году тарифная ставка учителя была 1250 гривен. По курсу 4,5-5 долларов эта зарплата составляет 250 долларов. Понятно, да? 2007 год. Пересчитайте на курс 8.2 сегодня. Курс доллара за гривню. Разделите. 150 долларов. 150 долларов. 150 долларов это на 45 процентов молодой человек вам надо на очень хорошо живется сладкая жизнь такая как у Юли а, а сегодня вот смотрите только на курсе мы потеряли 45 процентов доходов а инфляция рост цен в прошлом году 25 процентов а в этом уже 10, это плюс еще 35. Вот насколько упали доходы населения. Можно также пересчитать и пенсии, и заработную плату. На этом примере. Почему мы подняли этот вопрос? Потому что по закону Украины о социальной гарантии власть обязана пересчитывать. Минімальну заробітну плату і прожиточний мінімум, ані цього не здійма. Віктор Янукович каже: цьогорік регіони країни не з держбюджету 20 мільярдів гривень. Отже, без належного фінансування залишилося ще не всі соціальні галузі. І коли вони говорять о том, що у них росте економіка і виконується бюджет, вони мають в виду, що у них лічно. Растет экономика. И у их ближайшего окружения. И растет и экономика, и бюджет. Правильно я говорю или нет? А 46 миллионов жителей Украины живут в другой стране. Не в той, в которой они живут, а в нашей стране. Поэтому... Когда они говорят о том, что у них все растет и все поднимается, они говорят правду. Нужно быть справедливыми, так или нет? Они неплохо устроились. Они дальше надеются. Сейчас вот пошли на выборы. Подали соответствующие документы и надеются на то, что в очередной раз им удастся обмануть людей и прийти к власти. Они сегодня уже собирают полевых командиров, чтобы привести снова людей на Майдан и начинать с Майдана пугать Украину, что они опять захватят власть. Во-первых, мы знаем точку зрения киевлян. Киевляне не пойдут уже ни на какой Майдан, потому что они натерпелись от этого правительства. Сегодня бюджеты городов Украины, регионов Украины практически сократились вдвое. Бюджет не отдал регионам более 20 миллиардов гривен. Поэтому мы с вами такие имеем дороги. Такие больницы, такие школы, это все их политика. Политика, которая привела к тому, что в регионах, там, где зарабатываются деньги, там, где работают люди, предприятия, где платятся налоги, они сегодня стоят с протянутой рукой и просят одного человека в стране. Тимошенко, дай раді Бога нам пенсії заробітної плати. У свою чергу Віктор Янукович зазначає, підтримка регіонів завжди буде пріоритетним напрямком. Адже саме за часів його прем'єрства у Запорізькій області розпочалось будівництво мостів через Дніпро. Сприяння у фінансуванні цього об'єкта партія регіонів обіцяє надалі. Я думаю, що так. Буде. Как говорится, судьбе было суждено, что я начинал строительство этого моста Запорожского, мне придется его и заканчивать. Я уверен, что мы его построим. Кстати, вот в этом законе о бюджете мы внесли предложение на 500 миллионов гривен финансирования уже в этом году, а это значит, что оно будет переходящее на следующий год. Відбувся чи не наймасштабніший мітинг підтримати свого кандидата на посаду президента на вулиці Райцентру вийшли не тільки пенсіонери і молодь. меня очень важна ваша точка зрения, потому что мы сегодня, наш актив фракции партии региона в парламенте, разъехался по всей Украине для того, чтобы с людьми посоветоваться. И я сегодня вот уже четвертый город Запорожской области, где я встречаюсь с людьми, и реакция везде одинаковая. И я уверен, что такая же реакция будет и в центре Украины, и на западной Украине. Я думаю, это их достижение за все годы их правления, то, что они нас объединили всех против себя. И сегодня мы с вами... Спасибо. Разрешите мне вручить сертификат гуманитарной помощи от партии регионов. 20 тысяч повязок от эпидемии власти. про кожного громадянина країни. У плані розвитку команди Віктора Януковича нова державна стратегія з підтримки української родини. Із 2011 тисячі при народженні однієї дитини передбачається допомога у 25 тисяч гривень, другої у 50 тисяч, третє та кожної наступної дитини по 100 тисяч гривень. Також планується введення так званої щомісячної соціальної допомоги на виховання дітей. До 13 років родина отримуватиме по 250 гривень, далі й до повноліття по 500. За словами Віктора Януковича, підготовлені спеціальні програми для підтримки села. Перш за все, це захист земельних. Паїв та виділення державних дотацій на розвиток тваринництва. Інвесторам, що вкладатимуть гроші у сільськогосподарські проекти, обіцяють державну компенсацію відсотків по кредитах. Янукович впевнений, при наполегливій праці за кілька років Україна поверне славу європейської житниці у програмі Україна для людей. Чимало новацій щодо підтримки бізнесу, освіти та медицини. Проекти щодо процвітання країни базуються на пропозиціях людей. Виктор Федорович Луч! Виктор Федорович Луч! Спасибо, ребята. До встречи. Спасибо. Спасибо. Я Я.